Всех приветствую. Сегодня в ремонте телевизор Rollson без модели. Какая модель, я не знаю. Есть изображение, но звук отсутствует. Прибавлен на всю, но звука нету. Для начала я сейчас скрою блок питания, посмотрю, может быть в блоке питания есть какие-то проблемы, к примеру, вздувшиеся конденсаторы. Блок питания я разобрал, все чисто, все нормально, конденсаторов вздутых нету, пропаяно, все тоже отлично. Поэтому можно сделать вывод, что скорее всего блок исправен. Так что сейчас нужно будет разобрать телевизор. Крышку я снял, она держится на двух винтах. Сейчас в первую очередь нужно посмотреть динамики, то есть рабочие ли они. Так. Сейчас покажу вкратце. Вот они, два динамика. А вот, собственно, сами разъемы. Так, ну первый динамик явно в обрыве, потому что сопротивление у него дергается туда-сюда. У второго 7, ну 7,6. То есть один динамик у нас неисправный, второй, в общем-то, рабочий. Ну теперь давайте посмотрим на микросхему, сделаем замеры микросхемы. Так, здесь микросхема стоит OD1517P, кстати подписано TDA1517. Так, скачал я схемку, данную микросхему. Теперь давайте сделаем замеры. Нам в первую очередь интересует питание, приходит ли звук и стендбай. Значит, седьмая ножка у нас питание, восьмая ножка стендбай. То есть на восьмой ножке у нас должно быть питание. На седьмой ножке 12 вольт, а восьмой ножке 7 вольт. То есть у нас стендбай есть. Микросхема у нас по идее должна запуститься, но не запускается. Так, ну теперь давайте посмотрим, приходит ли у нас звук на данную микросхему. Для этого я буду использовать вот такую колонку компьютерную и вот такой вот самодельный щуп. Это иголка и ручка. Нужно минус подключить на минус. Можно взять с тюнера. Данным щупом нужно будет, получается, посмотреть девятую ножку и первую. На девятой и первой ножке у нас должен быть звук. Включая колоночку. Ну, я думаю, слышно, помехи идут. А теперь нужно посмотреть, идет ли у нас звук. Давайте посмотрим на первой ножке. Сигнал у нас есть. Смотрим на девятую ножку. Все, то есть у нас звук идет. Какой можно сделать вывод? Что у нас напряжение на микросхеме есть, стендбай у нас есть, звук у нас приходит на микросхему. На микросхеме имеется какой-то след, какое-то странное пятно. Вот микросхема треснула даже. Да, микросхема треснула, поэтому микросхема у нас под замену. Все, сейчас я меняю микросхему и посмотрим, что получится в итоге. Микросхему я отпаял. Для удаления олова из отверстия я буду использовать олово-отсос. Микросхему я заменил. По напряжению ничего я проверять не буду. Все, можно теперь проверить звук. Все, в общем-то, теперь понятно, что звук появился, все нормально. Теперь осталось мне решить только вопрос с динамиком, почему один не работает. На этом ремонт окончен. Я думаю, смысл был понятен всех действий. Все, всем удачи.